В очередной раз еду на контроль монтажной группы по качеству работы. В данном случае на достаточно скромный объект, всего лишь на 70 тысяч, там сумма договора. Видео до ремонта. Суббота, еду сейчас именно. Ребята вроде там заканчивают, они еще не знают, что я сейчас приеду. Посмотрим, как они там сработали сегодня. Зашел на объект, с парнями поздоровался, посмотрел. Сейчас покажу, в принципе, как это смотрится уже. Съемку начнем с коридора. Парни еще не все сделали, то есть сделали вот такой вот коридор. Заказчик еще сам свою квартиру не видел, как в итоге тут получилось. Общая площадь квартиры около 80 метров. Тут достаточно все просто. Эконом-вариант. Вот показываю вам поближе углы, как сделаны. Вообще никаких нареканий. Вот оно оборудование. Безопасный баллон. Новичкам мы выдаем оборудование, а те, кто уже давно работают, они сами приобретают. Вот он, перфоратор с пылесосом. Макитовский, да, работают в основном все с ними, потому что удобно. Вот в таких ящиках все остальное. И, кстати, хочу обратить внимание на ту частоту, которая в принципе есть, помимо того, что было заказчиком тут положено, нашего тут ничего не появилось. Вот он весь мусор, который собрался от нас, он сложен, его вынесут. Вот, кстати, ребята поправляют. Недостаток того угла, который был, вот его поправили. Никаких вообще других моментов, теперь все идеально. В данном случае заказчики квартиры достаточно опытно и адекватно подошли к тому, что мы сперва сработали, после этого будет ставиться вся мебель. В данном случае нам было удобно работать, если вы обратили внимание, заказчикам, что было привезено, оно стоит все упаковано. И, в принципе, не мешает нашей работе. Поэтому ребята достаточно быстро с этим объемом справились. Площадь около 80, 30 с лишним вырезов, плюс в каждой комнате по гардине, плюс подвес люстр тоже тут зашел. Да, то есть вот этот весь объем надлежащего качества, он выполнен меньше, чем за 1,5 рабочих дня. Действительно, квартира достаточно приятная. Процессы работ были достаточно облегчены самим заказчиком.